милиции совместно с господином Токарским на данный момент совершает преступление. Я сейчас прилюдно на все камеры покажу документ что я Ярошенко Александр. И как депутат городского совета прошу, чтобы меня пропустили. Слава Украине! статья закона Украины, что я имею право как депутат городского совета, Опа! как депутат городского совета проходить здание, государственное здание. здание Можете пойти может, Старшего ворончат. позовите. Старшего Ритакарского. Старшего позовите. Можете есть. меня провести. А вы нарушаете мы можем... Украины? А где милиция? Можете милиция. А где милиция? А где милиция? Позовите, позовите. Закон. Зачем вы нарушаете закон Украины? Вот я вам представил закон, статью, где я, как депутат городского совета, имею право зайти в здание государства. Вы мне препятствуете, вы нарушаете закон. Старший придет разберется. Позовите, пожалуйста, старшего. Старшего смены позовите. Ну, из ваших можно перейти? Я могу набрать генерала, спасибо, не можно Вот так делал.

чтобы он разъяснил свой поч... бачок. Добрый, Добрый вечер, пан генералу, слава Украине. Пан генералу, Но я на основании закона Украины прошу, чтобы меня пропустили в здание одного. Я им показал документ. Я как депутат городского совета хочу пойти, пройти и посмотреть, как печатаются протоколы. Здесь стоят ваши... Но говорят, нет указания от генерала, поэтому не пропускают. Мы не можем... Там стоит служба государства. Охранитель готовят основания договора. А делиться, которые там находятся, находятся для обеспечения безопасности охраны общественного порядка. Но меня как депутата городского совета до спецохраны могут пропустить? Мы, так это не МВС. Пока... Нет, не они могут. Не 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 мы, не не да? мы вас не, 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 не будем, пускать, не, не пускать. Мы неправильно это. Все, большое спасибо, панеград. Слава Украине. Дякую. Можно покажу? Ну вот он уже не раз сказал. Ребят, ну ваши лица сейчас снимают все, все все телеканалы. Вы понимаете, что вы делаете? Я один. Хлопцы, вы представьте, а то что можно на підвищення підете потім. Ага. Ну, можно вообще документы. Послати. Ну кого ещё? Термиса сейчас задвижет, Документы можно ваши чи ні, хлопці? А вони українською мовою просто не розуміють. Багато... Можно это детушки вообще переодетые? Где документы, а, пацаны? Схоже на ну, это. Может, вы шевроны детушки, не детушки да? собрались. Может, это не У меня вообще а форма какая-то позвонили а я... генералу, чтобы вы отдали щиты и убрали оружие. Правильно? Я позвонил генералу, чтобы вы пропустили меня. Ну, в чем проблема? Объясните. А де старший. Вы старше? Нет, я <проб> не старший. А <проб> кто старший? А броски не старший у вас, нет? Панове міліционеры, старшие євцы, хлопцы, вони загубилися. Так <проб> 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 <Заході. А проб> да ну ты <проб> просто стоять тут реально.